До нас завітав до студії Андрій Величко, це координатор проєктів тренінгового центру «Лікбез». І обіцяв сьогодні нам Андрій розповісти про медіаграмотність для того, аби ми працівники медіа знали, що можна дивитися, що можна читати, а що не можна. Доброго тобі ранку. Здравствуйте. Ну, скажи, з чого починає? З чого слід почати медіаграмотність? Навчание медиаграмотности? Ну, был э, такой проект, который спонсировал Генеральное консульство Германии в Украине, и у нас группа людей из 20 человек обучали медиаграмотности в течение четырех дней. Это сделано для того, чтобы в наше время, когда идет информационная война, и люди разбирались, где есть ложь, где есть правда, где фейк, где джинса. И начинается с того, что мы исследовали медиаландшафт города Запорожья и Украины в целом, Исследовали, кто за каким средством массовой информации стоит, кто владелец, какие интересы этот человек может преследовать. И разбирались на конкретных примерах. Мы брали онлайн, СМИ, теле и печатные здания. И по группам разбивались. И вот по всем стандартам журналистики, которые существуют, о которых я тоже узнал, в том числе, какие участники, мы разбирались, что, где, как должно быть по-настоящему, как должно быть, где правда освещается, а где просто чьи-то интересы в, в СМИ mm -hmm. выражаются. И, и как в ландшафт ландшафта запорийских запорожских медиа? Ну, скажем, сумно. не настолько сумно. Я раньше, когда смотрел на все средства массовой информации, я интуитивно ну, знал, где есть правда, где ложь, как бы немножко на подсознании все-таки смотришь. Но когда мне дали два опытных журналиста с Донецка и с Киева стандарты журналистики, то есть по каким критериям можно отследить, я был приятно удивлен, потому как я подтвердился в своих догадках, но надо же как-то аргументировать свои догадки. Mm -hmm. І ми все по полочкам подробно рассмотрели, разложили, і я зрозумів, що настільки у нас все вот, пропаганда і маніпуляція в СМІ йде, і люди просто це не замечают. Вони все, як за чистую монету приймають і mm -hmm. всі вірять. Який, який перший критерій, який, ну, який можна побачити, або за яким треба замислитися, що це можливо написано або створено в цілях? Чиїхось? Но ну, в первую очередь мы обращали внимание на заголовки. То есть чем более кричащий заголовок, тем более... Ну, так взвертать вот, да? увагу. Да, взвертать да, увагу, ну, привлекают внимание. Но когда вчитываешься в текст, который под этим заголовком, понимаешь, что иногда заголовок не соответствует. Человек внимание привлек, но там совсем другая информация. И вот в первую очередь мы смотрели. Ну и потом по основным стандартам журналистики мы уже отслеживали. То есть там баланс, думок был такой вот неопорядживанист, такие вот термины. Как, то есть, так, чтобы думки не только одни стороны... Да, да, чтобы и личные показали, мнения журналиста. и а разных, так. Угу. Да, то есть еще такой критерий, как личное мнение журналиста. То есть ему это тоже в первую очередь бросается в глаза, когда читаешь текст в каком-то издании, и автор текста какие-то свои комментарии сразу дает, и ну, как-то сразу задумываешься, для чего он эти комментарии делает, и какой вот у него преследует им цель. Ну, вот угу. вы задумались Деякі ну, а, взагалі про це а, думаються ну просто. от коли дають, наприклад, журналісти якісь свою, ну якусь свою думку, да? Ну в будь-якому випадку, десь навіть в найбільш таких інформативних. статьях, да, возможно, даже в все одно есть десь то авторская фишка и тому подобное. Наверное, заголовок, чтобы обратить внимание на свои материалы, журналисты. Ну, авторская думка, авторский э, какой-то подход должен быть, но угу. где межа? Де межа цього? Ну, да, должна быть какая-то изюминка у каждого журналиста, он в своем стиле пишет, но действительно должна быть мера, когда уже, когда уже ну, очень много его мнения, либо комментариев, когда сплошной Вся статья, его комментарий тогда уже нужно задумываться. То есть определенного в процентном соотношении нет, либо там по пунктам. Но когда читаешь, смотришь уже и задумываешься, если он пару раз комментариев вставил, это одно. Но когда он уже рассказывает со своей точки зрения, мне кажется, что э, нужно писать факт, нужно писать правду. А уже читатель сам поймет для себя, кто хороший, кто плохой, и где правда, где ложь. Такое. Они Они не мнения, да. Да. за четыре дня, что чем занимались. Это был практика? это был тренинг четырех дней у нас была группа 20 человек и каждый день отдельная тема была, то есть посвящена целая тема. То есть один день мы посвятили медиа ландшафт, мы исследовали все СМИ в Запорожье, которые были. Потом мы посвятили отдельный кусок темы это джинса, фейк, пропаганда, манипуляция Потому что такое информационная война, для чего, для кого, как ее уберечься. Отдельным заголовком, отдельной темой у нас было, как защититься от информационной вот этих вот атак с одной и с другой стороны, скажем так. И глав, главным условием этого проекта было, что нас обучают, и мы потом должны тоже обучить других людей совершенно бесплатно. Мы обучились бесплатно, и мы должны были провести свои тренинги. И вот у меня напарница Ольга, мы с ней вместе, она с Кривого Рога, мы в Запорожье проводили такой тренинг, у нас было 16 человек, и меня порадовало то, что пришли совершенно разные люди, разных социальных уровней. Всем понравилось, все тоже говорят, мы не задумывались, что настолько. Я им тоже принес и газетки, и принес скриншоты статей с интернета, и в некоторые выпуски телепередач записаны были наши местные. И все люди посмотрели, говорят, мы как-то не задумывались, что вот так вот все серьезно. И вот так вот нас, нас обучали журналисты, которые Переселенка с Донбасса, Ирина, то есть она рассказывала институт средств массовой информации. То есть опираясь на информацию этого института, нам давали материалы, презентации, которые нам рассказывали. И уже мы, опираясь на эти материалы, давали сами такие вот тренинг по медиаграмотности. Ну и загалом удалось передать эти знания? Вот, Да, была обратная связь от участников, и все поблагодарили за работу. Был шестичасовой тренинг, то есть то, что нас четыре дня обучали, да, и как вести, мы постарались шесть часов сжать и более-менее доходчиво объяснить. И люди сказали, что полезные знания. Более того, даже некоторые участники, которые не смогли попасть, они сказали, что в следующий раз, когда будете делать, обязательно зовите, потому как интересно, любопытно и... Такое время, когда очень много э, потока информационного, люди требуютось да, с него mm -hmm. выплысть. Да, как-то да, либо отстраниться чуть-чуть, либо более критически расценивать все те или иные материалы и трезво смотреть э, на все эти все эти вещи и понимать. Поэтому есть интерес, есть люди, которые хотят эти знания получать, и мы всегда готовы поделиться ими. Ну, а от це в тебе був перший досвід як тренера. Да, да, это ну, был раз. як страшно Е, Ну, тренінг пройшов по методу равный равному. Это ну, да. нам пришло, я не знаю, честно говоря, з якої, или Америки, или с Европы. То есть мы были как. направляли просто сам тренинг, мы фасилитаторы, есть такое слово в, этом, в этой теме, то есть не 6 часов сплошного вещания, то есть люди выполняли упражнения, мы подсказывали, то есть мы со своей стороны были просто чуть-чуть более осведомлены в этой теме. На самом деле это было несложно, и когда участники заинтересованы, чтобы получить эту тему, получить эти знания, очень легко. Невзирая на то, что это был первый опыт, было определенное волнение, как люди поймут, не поймут, но все прошло замечательно. Я довольний і навіть вийшло таке моральне удовлетворение, що поділився чем то интересным з людьми і зробив пользу Есть... Такий трохи викидав функції медіа. Ну, а от, мабуть, найактуальніша з цього всього тема це а, тема, як захистити себе від пропаганди, як захистити себе від той ж джинси, а, від якоїсь прихованої реклами і тому подібного. А, вот именно эта тема, именно а эту тему, ну, что-то мне так кажется, что вы раскрывали больше, саме как защитить себя. <связывая> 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 как, больше, как, как говорится, осведомлен, значит, вооружен. Да? То есть... Значит, есть в принципе, да, в принципе, защищен, да, если того. знаешь, что идут на нападки с разных сторон, но ты знаешь, как их отследить, как им защититься, от них и противостоять. То есть, мне кажется, имея такое вот оружие, да, как вот это вот медиаграмотность с помощью нашего материала, в информационной войне не то чтобы выиграть, ну, и вообще можно не участвовать. То есть человек не вникает, ну, в этот процесс не попадает. И главная задача это просто людей оградить от всей этой информационной войны, чтобы люди думали своей головой, опираясь на свой опыт, на свои знания. И главная защита, как мое мнение, это... Ну, не смотреть телевизор. Ну, жить своей жизнью, работа, дом, хобби. То есть полностью жить обычной жизнью и не заполнять какие-то пустые пробелы в своем развитии, в своей жизни, вот этим вот постоянным зависанием в интернете, в газеты, в телевизор. И вот это главный, главный был совет такой лично мой. То есть если человек увлечен чем-то, он трезво смотрит на все новости, оценивает их трезво и не попадается ни на манипуляции, ни на пропаганду и реально отслеживать, где джинса, где заказная там реклама, а где действительно просто информационный продукт, который вот полезен для всех. А, а вы чему сами убрали такую тему? Чему сами пришли на этот тренинг? Пригласили, был отбор, я подал заявку. Я являюсь членом общественной организации. И от них подал заявку, и мне позвонили, сказали, Андрей, вот вы прошли, ваша анкета. Участвовало пять городов из Юго-Востока. Mm -hmm. Днепропетровск, Харьков, Херсон был, Кривой Рог. А какие виды выбор, как Я, честно говоря, не знаю. Uh -huh. То есть заполняли анкету по разным критериям, да, смотрели, кто, как, и вот уже когда прошел отбор, позвонили, сказали им приходите, вот была команда отобрана. И мне стало uh -huh. просто самому интересно, потому как актуальная тема, очень много проблем из-за нее возникает в обществе, и я для общего развития, для пользы. Для людей, що... Слухай, ну а склав для себе якийсь такий коротенький список, щоб от ну такий на двоххвилинний ми трьохвилинний тренінг проведемо нашим глядачам. На що перш за все треба звертати увагу при перегляді якогось матеріалу, чи то статті, чи то відеоматеріалу? Ну, конкретно за три мінути я не можу дати определяний совет. Я можу сказати, що. Что... если отследить те же фейки, есть сайт стоп фейк, например. То есть, если есть подозрение, что новость какая-то ну, совсем неправдивая, то можно зайти на сайт, пересмотреть и глянуть, что такое. Больше сказать за три минуты, как отследить, это нужно самому поучаствовать в процессе, нужно прочувствовать, по статью каждую разобрать по критериям всяким, тогда уже смотреть. Поэтому единого совета, либо какого-то метода я не могу дать. Потому что... Mm -hmm. А раз... загалом критичнейшим мысль. Да, ну просто критически смотреть. Либо же смотреть два разных источника, либо три разных источника, и может что-то среднее из них брать. Но конкретно по каждой статье, то есть это очень глубокая проработка идет. И не всегда можно даже быть освед... Ну, даже если ты осведомлен, не всегда можно следить. Бывает и настолько искусно, они а не прикрывая все эти вещи, ну, как бы, то есть тяжело. Хотя вот в октябре мы давали этот тренинг даже перед детками, то есть рассказывали перед детской аудиторией, перед выборами, как тоже смотреть. Ну, тогда было просто выполнять упражнения, потому что перед выборами, там, понятное дело, все сплошняком шло, и явно было все заметно. Даже если политическая реклама не обозначена была, то есть все, а так... Я где почали выявляти, ну, ты почали выявлять? Ну, сказали, этом, да, выявляли. что тоже задумались. Правда, печатные СМИ для детей, это уже ну, да, вам. очень сложно было, мы принесли, показали. А вот интернет решили, сказали, да, что будем теперь аккуратно смотреть. А если что-то непонятно, мам пап спрашивать, потому как. Mm -hmm. Зрозуміло. А, ну что, дякуем за то, что намагаетесь пролить светло на темное питання джинсы и манипуляции. А, ну и бажаем вам успіху в такой нелегкой справе. А просто зараз переходимо до нашої наступної рубрики. Це гороскоп під незмінно якісну музику.